Ну, первый раз я употребил 16 лет, ну, лет 5-6. Лет 5-6, это где-то так, будем говорить, на любительском уровне. А потом началось так занепад, приличный занепад. И я последние 10 лет вот, уже пил ну, очень сильно. То есть запои, проблемы с друзьями, проблемы с женой. Ну, с друзьями и с женой проблемы. Ну, вообще и на работе, но ну, на работе тоже свои были проблемы, опять же из-за из того, что не мог выполнять как бы в полном объеме то, что я хотел, потому что здоровье не позволяло, обычно с похмелья там то и так далее. Ну, потом, вот 13 лет назад обратился в Центр Надею с просьбой помочь мне, потому что я понял, что жизнь заканчивается, я уже семью к этому времени потерял. Слава Богу, дети и друзья не бросили. Это ну, было кому помочь, любили они меня, терпели, страдали вместе со мной это, и помогли. Они меня и привели в центр надею. Появились плюсы с детьми, как-то есть возможность там, детям что-то дать, что-то себе там, купить. И вообще и материально, и самое главное морально, что появились так, мысли, есть там, свобода мысли, там, подумать о себе, там, а... Допустим о своем росте, о Боге, там, о друзьях, о детях. То есть вот, психологически чувствуешь себя уже уже расков... вот, Кажется наоборот, что водка дает раскованность. А нет, я водку как бросил, вроде из подвала вышел. Я хотел хотел бросить пить, хотел хотел, но очень хотел. Вижу не получил, уже затянуло меня. И я понял, что я без посторонней помощи не смогу не смогу сделать. И поэтому, то есть когда мне предложили друзья сходить в центр надею у нас в Черкасах то. Я с удовольствием, как бы, согласился, пошел и, и рад, что так произошло в моей жизни. Спасибо им до сих пор говорю.